Я приветствую всех трейдеров, с вами Аркадий Романович. Сегодня мега день по системе опережающий трейдер. Я даже не планировал записывать видео. 8 часов вечера по Москве. Я в это время крайне редко торгую. Но вот вчера мы с вами, помните, торговали в реальном времени. Если вы не смотрели видео с живой торговлей, обязательно посмотрите. 6 профитов подряд мы закрыли за полчаса. И я решил продолжить эту тенденцию и буду продолжать записывать видео в реальном времени, когда паттерн готовится, не когда он состоялся уже, или там, вот я здесь зашел, здесь я заработал, да, но и в основном смотреть на будущие формирующиеся паттерны. Итак, у нас индекс NASDAQ, Cypher паттерн, Sell Limit, и мы рассчитываем здесь на небольшой профит, потому что времени много. И, скорее всего, будем брать профиты порядка здесь. Не такой большой тейк, учитывая, что рынок спит 20 с небольшим пунктов. Но что было сегодня по золоту? Сейчас я открою золото. Вот вам кажется, что здесь ничего нет, да? Вот посмотрите на этот график. Вот что здесь можно торговать? Правда? Ничего. Но если я покажу вам график системы опережающий трейдер, сегодня вот такой день, да? Начиная с самого утра европейской сессии, buy profit, но эти две покупки не мои, я в это время не работаю. Buy profit здесь, sell profit здесь. Это только золото, да, причем они так расположились, что друг за другом идут, очень удобно, да, не накладываются, а друг за другом. Один закрылся, следующий. Почему так работает хорошо? Flat, боковой рынок, обстоятельства хорошие. И то, что мы делаем с трейдерами, вот трейдер выбрал там систему на сайте, да, и приходит в чат, и он видит самое главное, то, в каких обстоятельствах применять сигналы системы. Он и слышит, потому что я об этом говорю, он и видит, да, он видит это на своем графике, и все это происходит в реальном времени. То есть обстоятельства ключ. Не торговать паттерн просто так, а торговать его в конкретных обстоятельствах. Систему в конкретных обстоятельствах, как различать обстоятельства. Вот что мы делаем в закрытом чате, психологию много прорабатываем. И когда я вижу вот такой флэт, я понимаю на все 100%, что мне надо торговать лучше всего, да, что будет работать в этом рынке. Если рынок в тренде летит, то там не это я буду использовать, я буду использовать другой подход. Да? Но рынок в тренде мало времени проводит. Сейчас посмотрите на рынке. Да, был всплеск, но, например, золото. Там видим преимущественно боковой рынок, и подряд просто друг за другом, день за днем эти паттерны формируются. Если мы посмотрим на предыдущие дни, то практически каждый день мы видим прибыльный паттерн по золоту. Там было 2 дня, да, больших трендовых, потом рынок опять замерз. Так по всем инструментам. 2 дня больших, скажем, или 3 дня больших в месяце, потом рынок спит, и что трейдер будет делать, да? И вот эти состояния рынка, они как раз дают нам просто сумасшедшие, без преувеличения, возможности. Вот одна из таких — это Cypher, ждем завершения. Как только паттерн завершится, да, я буду в позиции, и мы понаблюдаем. Так, золото я уже сказал, NASDAQ по евро сегодня изумительный паттерн Cypher с трендом. Да, какой тренд? Еще раз, я нахожусь на минутном графике. Я могу то же самое делать на часах, 4 часах, 5 и 15 минутах, если мне, например, минутка неудобна или другой таймфрейм неудобен. То есть здесь нет привязки к конкретному таймфрейму. Здесь есть только уровни, которые мы сами добавляем. Да, по умолчанию они уже добавлены, но трейдер может, например, для минутки, вот у меня добавлены по умолчанию часовые 30-минутные уровни. Трейдер может оставить только 30-минутный, но это оптимально, да, здесь можно не придумывать ничего. Соответственно, Cypher, где Cypher появился с трендом, куда идет цена, вверх или вниз или в бок, куда цена идет? Преимущественно вверх, может быть чуть в бок, да, но преимущественно вверх в бок, это вообще идеально. Угу. Я призываю вас обратить не на сигнал, какая точка входа, как мы прошли много, а на обстоятельства, в которых этот сигнал появился. Он появляется автоматически, уровни автоматически, вход у нас, расчет позиции автоматически, мы выделяем паттерн, нажимаем кнопку, все открывается. Это супер, но в первую очередь мы, прежде чем нажать на кнопку, мы на эти обстоятельства смотрим. И это
залог успешной торговли. Не только по этой системе, вообще по любой, которая у вас. Фунт-доллар. В Америку вообще пусто. Не то, что флэт, он просто спит. Несколько паттернов было в Европу. Бум-бум-бум. Посмотрите, какая красота. Вот здесь какой рынок? Какой рынок? Смотрим вниз. Тренд-фильтр какой? Желтый? Флэт? Значит, мы торгуем паттерны. И это будут очень вероятные сделки. Доллар-иена. Сайфер впереди. Вот если мы видим паттерн, вот, например, доллар-иена, мы выделяем паттерн, нажимаем sell limit. Либо если мы торгуем этот паттерн против тренда, или у нас нет уровня, то вот в этой зоне мы ждем дополнительное подтверждение. То есть нам нужны основания, чтобы продать не только один паттерн. Мы хотим видеть другие условия. А что другие трейдеры тоже заинтересованы в продажах. Как это выражено? В паттернах, да, дополнительных. В поведении цены. Но понятно, что сегодня никаких лимиток не может быть по доллар-иене, потому что время-то сколько? 8 часов. Доллар-канадец. Доллар-канадец монстр. Вот посмотрите на это обстоятельство. Sell pattern с трендом от уровня. Эталон сделки по системе опережающий трейдер. Евро-иена. Тоже sell pattern. Идеальный шорт. И вот это один момент. Обстоятельства. Да, я сказал про уровни, я сказал про паттерны и так далее. Круто. Но есть еще одна важнейшая деталь, которую трейдеры, вот неважно, что вы торгуете, опережающий трейдер, кластер трейдер, мои системы, чужие системы, свои системы, вообще не важно. Внутри дня это особенно актуально. То, что я сейчас скажу. У меня это называется стратегия округления. То есть это не стратегия, как стратегия торговли, да, это стратегия округления. Что это значит? Если мой стоп-лосс приходится к круглому значению, то нужно, если я продаю, то нужно поставить выше круглого значения. Если я покупаю, ниже. И сегодня было 3 таких ситуации. Одна по евро-иене, вторая по золоту. Вот, например, давайте вернемся. Это настолько важно, сколько денег мне удавалось сэкономить, да, торгуя чуть более осознанно, чуть более широко раскрытыми глазами. Не тупо сигнал buy sell, да? Вот, а именно глядя на вот эти базовые вещи. Вот посмотрите, сегодня по золоту buy сигнал, идеальный просто вход по паттерну, бабочка. Да, от уровня, посмотрите, какие сильные уровни. Смотрим направо, круглая цифра 1700 за тройскую унцию. И мой стоп куда падает? Куда мой падает стоп? Ровно на 1700 по правилам. Да, стоп-лосс по правилам. Но я знаю, что рынок любит тестировать эти значения, круглые значения, точнее может их протестировать. И никогда не должен стоп лежать на круглом значении. Если ты покупаешь, он должен быть ниже. Где? Например, если 1700, скажем, 1689 или 1689,50. Это может сократить немножко соотношение, но я не то что вам гарантирую, но вы сами заметите, как количество ситуаций, когда вас просто дураком каким-то вынесло, да, там, хвостом, оно сократится, и вы не будете получать убытки в хороших потенциально сделках, да, которые в итоге оказались профитными. Благодаря вот этому элементарнейшему, особенно когда мы видим такие круглые значения, как 1700. Евро-иена, вот давайте посмотрим сюда. Где у меня евро-иена? Вот здесь. Куда евро-иена у меня стоп падает? 139,900 под круглым значением. Понятно, что если круглое значение далеко, не надо трогать стоп. Как он стоит, так стоит. Но если в район этого круглого значения, то должен быть за ним 139,900, 139,950, например. Смотря какой инструмент, да, смотря, мы это тоже прорабатываем в чате, смотря какой таймфрейм. Там, часовой, 4-часовой, минутный, 5-минутный. Понятно, на минутке это более актуально, потому что рынок далеко не глупый. Очень умный рынок. И еще одна была ситуация, я не помню, то ли не по канадцу, нет, по евро не было сегодня такой ситуации. Я вот не помню. Пока наш паттерн идет, да, точнее наша цена идет, пока разбираем. По WTI нефть был buy сигнал. Но вот посмотрите на сигнал. Отработан, да. Причем отработан мгновенно, да.
Но это мой сигнал? Квалифицированный? Нет. Почему? Где уровень? Уровень где? Нет. И, хорошо, нет уровня, ждем подтверждения. Было подтверждение? Нет. Отработался? Да. Да, он в хороших обстоятельствах, он во флете, но здесь нет структуры, да, никакой. Поэтому если здесь трейдер покупает, это очень агрессивно. Очень агрессивный бай по WTI. Нет. Да, обстоятельства, еще раз, хороший бок, да, рынок идет в бок, круто, но это такой трейд, чересчур для меня агрессивный. Если я стоял перед выбором, брать эту сделку или нет. Ну, фунт иена, вот, например, да, идеальный шорт, просто посмотрите на эту продажу. Первый тейк, второй тейк в моменте. Причем даже с паттерном еще. То есть, если здесь не успел продать, еще рынок пришел, вернулся, дал шанс перезайти. Куда рынок идет? Вверх, вниз или в бок? В бок. Это вообще тотальный флэт. Обычно тренд-фильтр будет полностью желтый. Подсказка, как торговать лучше. Да. Здесь не все символы. Можно, я говорю, больше инструментов добавить, чтобы у вас было больше возможностей. Здесь у меня, видите, да, две системы: опережающий трейдер и кластер трейдер. Кластер трейдер я торгую по NASDAQ и золоту, опережающий трейдер я торгую практически, ну, не то что везде, но портфель шире у меня, да. Потому что в опережающем трейдере, в принципе, один тип, да, входа в рынок, а в кластер трейдере там больше вариантов, больше входов. Точнее, не входов, а типов на пробой, на коррекциях, на разворотах, ложный пробой. И по-разному эти комбинации выглядят. А здесь комбинация выглядит одинаковым образом всегда. Ну, потому что всегда есть паттерн. Просто паттерн разный. Мы используем Гартли, Сайфер, бабочку, обыкновенную бабочку альтернативную, 4 паттерна для входа в рынок. И мы можем сделать то же самое на любом другом, да, таймфрейме, графике. Вообще не имеет значения. Подождем еще немножко, я надеюсь, дойдет, и я зайду в трейд автоматом. Да? Причем, что интересно, если например, вот у меня стоит лимитка, я отошел, компьютер включен, я отошел. И цена не дошла, да, лимита не задела лимит и упала вот сюда, нарушила паттерн. Робот вместе с отменой паттерна отменит ваш ордер. Потому что может быть ситуация, что паттерн отменился, да, а потом цена взлетела, и вы вдруг оказались в позиции там, где нет паттерна. Поэтому мы предусмотрели это тоже из новинок. Этого не было в первом видео, которое презентационное. В презентации я об этом не говорил. В презентации я не говорил про вот этот советник, который помогает торговать и по рынку, и лимитам. По рынку это как раз, когда мы ждем подтверждения. То есть, если я здесь говорю, например, что я не продаю сразу лимиткой, да, например, против тренда, да, или, например, у меня здесь нет условий, чтобы продавать лимиткой, да, то я применяю функцию Sell Market, жду здесь сигнал, например, свечной, да, подтверждающий вход, и тогда открываю, но уже не лимитом, а по рынку, Sell Market. Понимаете, да? Потому что два типа, как мы можем ходить, лимиткой или по рынку, по этим паттернам, да, отложенным лимитным ордером на продажу, либо на покупку. Мы видим мой тренд-фильтр желтый, рынок куда идет? Вверх, вниз, бок, преимущественно в бок. Да. А здесь, как видите, у меня одна позиция, да, потому что это чуть более агрессивно. Да. Все-таки общий фон, мы видим, был нисходящий, потом вверх, потом бок, то есть рынок такой. Ну и время 8. Хотя вчера мы торговали, это видео тоже появится, либо оно уже появилось. Потому что много тренингов сейчас записываю для вас. Мы торговали тоже где-то в 7, полвосьмого, и куча сделок была. Но увлекаться не надо так поздно торговать. Ну, 7, ну ладно, 7, нормально еще. 7 ничего. Так, ну что ж, мы ждем, да, еще пока немного с вами. Я не обещаю, что будет sell. Это не от меня зависит. Я бы хотел.
Сегодня, конечно, шикарно. Кстати, на каждой паре практически, ну, кроме доллар-иена, если вы валюты смотрите, например. Но gold. Кстати, что творит золото? Давайте пока глянем другой рынок. Может быть, это у нас Dow Jones, индекс Dow. Я не торгую Dow, но я хочу торговать Dow. Кстати, на эти паттерны. Только что был sell паттерн, но это совсем маленький. Но тоже можно настроить внутри системы, да, чтобы не видеть совсем маленькие. Зачем они вам нужны? Совсем такие. Он отработан, главное, но здесь совсем чуть-чуть. То есть покрупнее паттерн. Ну, этот Russell американский. Да. Ну, здесь тренд, кстати, какой бычий. Еще сайфер есть, но до него далеко. Очень далеко. Видите, сразу бросаешь на графике, видишь, если есть паттерн формирующийся, и робот говорит о том, что у тебя формируется там сайфер, например, да, это все в окне алертов, уведомлений. Но здесь другой тренд, да, абсолютно бычий. Есть немножко другой рынок. Так, ну-ка, франк, я вот что в франке не люблю. Доллар, франк, фунт, франк, евро, франк, я вообще на них не смотрю. Ну, давайте, коль мы сидим с вами. Сегодня нет ничего по франку. Есть еще вариант торговать какие-то кроссы, например, не на минутки, там все-таки на кроссах такие как евро-канадец, наверное, волатильность широкая, спреды пошире, наверное, есть смысл торговать М15, то есть все то же самое делать на 15 минутке. Евро-фунт, ну евро-фунт такой пассивный, конечно, совсем ползучий такой. Здесь ничего нет. По иенам хорошо тоже работает все это дело. Вы можете торговать не обязательно валюты, фьючерсы, вы можете торговать акции. Все то же самое акции, российские, американские. То есть то, что доступно в вашем терминале, вы можете торговать. И формула не меняется, подход не меняется. Нет такого, что торгует в конкретное время, а другой не торгует в конкретное время. Здесь вы все торгуете тогда, когда... Не то, что когда вы хотите, конечно, лучше торговать, когда рынок ходит. А когда он ходит? Если внутри дня он ходит перед открытием и в момент открытия биржи. Да. А так вы просто дольше будете, намного дольше ожидать сделку. Но влияние, точнее, открытие рынка или то, что он волатильный, не оказывает существенного влияния на профитность по этим паттернам, по этой системе. Угу. Если мы торгуем, например, пробои, то критично торговать в то время, когда надо торговать, а надо торговать в самый момент, да, открытия рынка, открытия биржи. Либо там за полчаса до уже готовиться в момент открытия, искать пробои. То есть это важно. А здесь не так важно. Угу. Потому что здесь нет пунктов, мы не ставим стопы в пунктах. У нас все подчинено, скажем так, определенным числовым значениям. И при всех соответствиях этих значений, совпадении этих значений, значений Фибоначчи числовых, мы получаем паттерн, да, и, соответственно, стопы и тейки у нас также выставляются с использованием этого инструмента. Давайте я верну, кстати, DAX еще глянем. DAX хороший инструмент. Посмотрим, если у нас здесь что-нибудь. О, сайфер. Да, вот сразу бросаешь, видишь возможность, смотришь на тренд-фильтр, сверяешь другие параметры, уровни, например. Я не вижу, правда, уровни здесь со старшего таймфрейма. Я смотрю на правую вертикальную шкалу, круглого нет. Я вижу здесь сайфер, но здесь ничего нет. Ну и ладно, все, сделки нет. Могу шлепнуть buy limit смело, никакой проблемы нет в этом. Лимитку поставить или сюда sell limit. Но меня интересуют наиболее вероятные ситуации, а не все подряд. А наиболее вероятный. Давайте посмотрим австралийский. Он тоже бычий, да? Тренд-фильтр зеленый. Тоже ничего интересного. Можем, я говорю, то же самое на часах, 4 часах. Никакой разницы. Австралийский доллар. Биткоин. Крипто может торговать, только там одна настройка должна измениться. То есть надо изменить одну настройку, потому что там количество пунктов, сколько цена проходит, огромное. И нужно под биткоин просто поставить другую цифру. И все. Одну цифру поменять. Потому что там шаг большой, чтобы паттерны находились. Будут так и так находиться, но
с этим фильтром больше. Можем, кстати, посмотреть. А ну-ка, скрипт. Сегодня, наверное, ничего там, да, нет интересного. А нет, нашел, даже не меняя настроек, видите. Но лучше, у нас будут рекомендации для криптовалют, лучше больше. Вот у нас сайфер есть на минутном графике. Не хочет трейдер минутку по биткоину, кажется, он там волатильный, ради бога, час, 4 часа. Но это хороший сайфер, да, тренд-фильтр красный. Да, я не вижу здесь структуру, уровни со старшего, мои уровни выше. Поэтому план такой, если, да, сразу формулировка, то есть вы не закапываетесь в анализе и сверке всех условий, а просто в моменте видите, как вам лучше торговать. Нет уровня со старшего таймфрейма, отлично. Жду подтверждения здесь паттерн на sell. Причем у меня два паттерна, этот сайфер и этот. Какой лучше принять? Который повыше. Почему? Потому что он ближе к уровням. Вот и все. Второй сайфер, да, он как раз вот покрупнее. И вот здесь закончится, вот он второй сайфер. Да. И все. Здесь я жду фильтр. Отлично. Смотрю на правую вертикальную шкалу. Я здесь не вижу круглых значений. Но если будет подтверждение вот в этой области, это sell. Еще раз. Либо я игнорирую такие ситуации. Никакой в этом нет проблемы. Это неплохо. Давайте вернем наш NASDAQ. Может, мы уже пришли туда. Нет, мы не пришли туда. Наш сайфер. Это ползет очень долго. Но я еще... Давайте так, еще 10 минут. Вот если дойдет, круто. Нет, ну, тогда сворачиваем контору. Да. Я постараюсь пораньше в следующий раз выходить в эфир, может быть, в понедельник, либо в следующую пятницу, потому что в остальные дни тоже возможно, но только поздно, потому что я торгуюсь с трейдерами в чате, и не получается, чтобы параллельно, да, записывать видео и еще вести тренинг. Но вы можете вот так не прыгать, как я сейчас, да, по списку символов. Вот у вас есть окно уведомлений, вот здесь, и робот все пишет. Да. Если паттерн формируется, он пишет, паттерн формируется. Завершился, вы это все будете видеть. И слышать, это тоже важно, да. То есть мы хотим видеть информацию на графике, то есть как у нас идет процессинг информации. Мы не думаем, что тут есть что-то, может быть, на sell, но можно, в принципе, попробовать продать и купить. Нет. А мы видим паттерн, мы видим уровни, мы видим тренд, принимаем решение. Да. Кстати, на старших графиках, то ли DAX, то ли нефть WTI. Вы не представляете, что там творится на старших графиках. Я не торгую эти таймфреймы, часовые, 4-часовые, но они потрясающие просто. Такие паттерны здесь. Вот я не буду говорить про те, которые были, потому что мы с вами разбирали еще до того, как цена сюда придет, к 115 по этому WTI нефть, что это отличный sell-зона. Смотрите, как после этого обвалился. Но это ерунда, неважно уже. Посмотрите на эти два новых сайфера. Sell и более крупный. Видите, да, наверху sell. С трендом или против тренда? Вот если здесь продажи с трендом или против тренда, преимущественно с трендом. Да. То есть такой рынок, не сказать, что сильный, медвежий, все падает, валится. Нет. Он стандартный, умеренный. Новый минимум, коррекция. Новый минимум, коррекция. И, соответственно, у нас ближайшая sell-зона это 102, да, первый сайфер, а второй чуть повыше. И вариант А, трейдер ставит лимитку, вариант Б, трейдер добавляет фильтр, как я сказал, да, смотрит на уровни со старшего таймфрейма, например, с дневного графика. И все это можно, еще раз говорю, в настройках прописать. И у вас будут уровни. И тренд-фильтр, он автоматически подстраивается. Вы переходите на другой таймфрейм, он подстраивается. Видимо, преимущественно какой? Преимущественно красный. Да? В целом красный. Все. Тут не надо уточнять, а вот он там стал вдруг желтый, вдруг он позеленел. В целом, какой тренд-фильтр? В целом. Причем, видите, я вот был на минутке. На минутке, вот я вернусь на минутку. вернусь на минутку. Сейчас у меня загружается информация.
все уровни, все загружается. Вот, да, паттерн. Вот он написал, что поиск завершен, да? Поискал паттерны как в реальном времени, так и, естественно, те, которые были. И при тех же настройках, вот я ничего не меняю, перехожу на часовой, да? И, соответственно, там тоже вижу паттерны. Здесь есть одна универсальная настройка для большинства рынков, но, как я говорил, для кого? Для биткоина там надо одну цифру будет поменять. Все. Так, фунт иена, ну уже спит, да, все, уже закончился бал, маскарад. NASDAQ, ну мы ждем, да, еще 5 минут. Я обещал 10 минут, еще у нас 5-7 минут. Но я говорю, Gold сегодня просто бомбалейла. Вчера он тоже, вот, я уже говорил, наверное, да, был sell по золоту шикарный. Тоже посмотрите, видео есть, там живой трейдинг, то есть в реальном времени ищем. Торгуем паттерн. Я буду больше записывать для вас тренингов, потому что, как вы заметили, последние несколько недель на YouTube, ну, одно видео максимум, да, наверное, выходило в неделю, либо 2 в 10 дней. Потому что я был весь вот в этом, надо довести дело до конца. Да, мы добавляли опции полезные, такие, как я уже говорил, удаление ордеров. Да, если, например, у тебя стоит лимитка, рынок ушел, нарушил паттерн, он отменился, удаление лимитки автоматическое. Появились вот эти опции лимитного ордера выставления, либо входа по рынку в зависимости от того, мы торгуем сразу. Да, у нас идеальные условия на рынке, либо мы ждем эти идеальные условия, да, или там, скажем, оптимальные условия. И ряд других опций, которые я не анонсировал в самом начале, как только этот продукт вышел на YouTube. На странице продукта есть видео 30-минутное, там я рассказываю, что мы сделали, и тогда я уже был воодушевлен. Представляете, потом какие-то идеи стали новые приходить, и опять все заново, ты залезаешь, там начинаешь докручивать. Но это не так, что ты делаешь, скажем, как это, оптимизируешь. Нет, это ты делаешь полезные, нужные опции. Без опции вот этой без автоматической торговли, да, без кнопок намного сложнее. Пока ты вручную это, то ты можешь, да, взять, вот так сделать, нажать там, я не знаю, sell limit сюда поставить, да, но нужно еще тейки, потому что они в определенных местах стоп. А если у тебя несколько паттернов, а если у тебя минутный график, это намного удобнее. Поэтому я не представляю без советника. Но вот сначала надо было все сделать, да, паттерны, а потом уже какие-то дополнения. Уровни, да, они тоже входят, уровни со старших графиков. Вы их видите у меня вот здесь. Уровни поддержки сопротивления. Но еще раз, да, если цена во флете, то это значительно повышает шансы на то, что ваш трейд будет прибыльный. Не хочет NASDAQ к нам идти. Устал уже рынок. Можно добавить любой символ. Там газ, не знаю, экзотику, рубль, если торгуется у вас, у вашего брокера, доллар, рубль. Такая же история. Фьючерсы. Здесь есть вот товарный рынок, кофе, сахар, какао. Какао, как какао. Какое какао. Так. То есть там, где другие системы не то, что не работают, а там, где другие системы, скажем, тебе не дают сигнала. Вот здесь, например, даже кластер трейдер. Потрясающая система, не то, что не дает мне сигнал, но я здесь не могу получить весь набор условий, чтобы открыть сделку на buy либо на sell, потому что рынок не то, что флетовый, он даже флетовый плюс такой, я не знаю, как даже правильно это описать, деструктивный, где куча ложных каких-то движений. Вот здесь ушли вниз, здесь ушли вверх, потом опять ушли вниз. Тотально деструктивный рынок, если так можно, тотально.
деструктивный рынок. Такой рынок торговать очень трудно. Либо ты стоишь в стороне, либо ты применяешь систему, которая там работает, да? Которая придает вот этому хаосу, который мы видим сейчас, реально хаос, контекст, возможности. Вот если мы перейдем на золото только по системе опережающий трейдер, бум. Но еще раз, будут ситуации, когда золото находится в другом состоянии, и там кластер трейдер будет эффективен. Это важно понимать. Еще раз, это касается любых сигналов, обстоятельств в первую очередь. И даже если сегодня по золоту еще будут появляться сигналы, паттерны вот эти опережающие, то их надо торговать. Если трейдер сидит там целыми днями с такими глазами, то да, надо торговать. Так, ну давайте сколько времени? Уже до хрена времени. Все, 2 минуты, 2-3 минуты. Не взлетит, заканчиваем. Я надеюсь, что даже это видео, несмотря на то, что позиций в реальном времени мне не удалось вам показать, хотя вот есть предыдущее видео, посмотрите, там позиции в реальном времени, а там вы все увидите. Ну и в закрытом чате мы тоже, если есть позиции, открываем, разбираем, психология и так далее. Все, что нужно трейдеру, да, не только односторонне, да, когда технический анализ разбирается, а всесторонне, чтобы трейдер окреп. Да. То есть ты прокачиваешь, скажем так, каждую сторону трейдинга: психологическую, техническую, аналитическую. Психологическую, техническую, аналитическую. Аналитическая — это что? Оценка обстоятельств, в каком рынке я торгую. Техническое — это что? Какой сигнал, какое правило или какие правила здесь будут лучше работать. Психологическое — это исполнение, да, это соблюдение этих правил. Да, это фокус, концентрация внимания. Это правильный настрой в плане, в ментальном плане. То есть ты приходишь настроенный, вне зависимости от того, что у тебя может происходить вокруг. Если ты приходишь, садишься за монитор и начинаешь торговать на реальные деньги, должен быть настроен сделать деньги, максимально сфокусирован, сосредоточен. Поэтому идет аналитическое, техническое и психологическое, все они между собой переплетаются. Да? И вот эти стороны мы укрепляем в закрытом чате. Иногда больше психологическую, иногда больше техническую, иногда все вместе. Да? Ставьте лайк, если вы согласны, что это очень важно. Эти стороны вы бы хотели укрепить в своем трейдинге. Либо техническую, либо психологическую, либо аналитическую сторону. Да, либо все сразу, да. Скорее всего, третий вариант — все сразу. Потому что... Или какой-то четвертый вариант. Потому что это укреплять нужно каждый день. Каждый день. Давай, настак. Ждем минутку и заканчиваем. Если вы хотите подключиться, торговать по этой системе, ссылка под видео. Смотрите, выберите для себя оптимальный вариант и добро пожаловать. У нас есть, помимо обучающих тренингов, которые я периодически выкладываю, это закрытый канал Telegram, там тоже выходят тренинги и информация для трейдеров появляется. Это онлайн торговля, онлайн-чат, как раз где мы все это дело в реальном времени уже прорабатываем. Ну и, соответственно, наша техподдержка, которая на страже всех моментов, в плане, если у вас какие-то есть вопросы, мы стараемся максимально оперативно на них среагировать. Технического характера, например, там как что-то настроить, или у вас какой-то вопрос возник с установкой, хотя там, в принципе, 2 клика, или что-то еще, там вы меняете брокера, какое-то сопровождение, да, это тоже есть, поэтому смело выбирайте то, что вам нравится, и вперед. Да. Может быть, кластер трейдер. Да. Сейчас вы видите больше видео по опережающему трейдеру, потому что это то, к чему я очень долго шел. Я перестал торговать по этим паттернам. Если вы помните, давно-давно я торговал, лет так
5-7 назад, посмотрите видео на YouTube, вот самый первый, вы это увидите, я руками рисую паттерны, и потом, когда я перестал торговать, вдруг перешел на минутку, внутридневной трейдинг, внутри дня руками очень сложно, пока ты рисуешь паттерн, пока там выставишь, все, с ума сойдешь, да. Вот. И я пытался, у меня были попытки уже тогда автоматизировать систему эту, но что-то как-то мы начали, я забил. Там надо было долго очень возиться, с головой уйти туда. Может, я не готов был, короче. Прекратил торговать, и на меня, естественно, ополчились. Аркадий, все, это не работает, это шляпа, что ли, чего ты перестал торговать? А я объяснял, что я перешел на внутридневной таймфрейм. Я использую автоматизированный способ, вот тогда я уже сделал кластер трейдер систему и начал по ней торговать, потому что автоматизирована она. Да. Вот. Система автоматизирована и удобно очень внутри дня работать. Когда ты все видишь в моменте, можешь принять решение, нажать кнопку и войти в сделку. Да. И спустя несколько лет, сколько уже, да, 4 года, может, больше прошло, я автоматизировал и теперь снова использую опережающий трейдер параллельно с кластер трейдером. Да, потому что именно так я и говорил, что если вдруг я автоматизирую, я буду использовать. Руками внутри дня торговать, это не вариант. Надо использовать силу, преимущество, которое нам дает нынешнее время, да, алгоритмы, возможность написать алгоритм, скажем так, задать алгоритму все то, что ты сам можешь делать руками. Ровно так, вот как робот находит паттерны, так я их нахожу. Да? Но он более объективный, в отличие от меня, потому что я думаю, вот здесь, кажется, бабочка есть, кажется, она есть. А ему не кажется, он знает четкие параметры, которые прописаны. Да. То есть тебе не надо задумываться, если здесь B, если C, D будет, не будет, если будет, у тебя будет уведомление. Все. Да. Вот и все. Ладно, трейдеры, я быстро пробегаюсь, финальная пробежка, иначе я вообще сегодня ничем не буду заниматься, кроме смотреть на график. Пробегусь быстренько, если что-то может еще интересное. Нет, уже все, уже вечер. Все-таки пятница, когда я записываю для вас видео, и время 8:30. Все, спасибо, я сейчас уберу этот ордер по NASDAQ. До встречи уже, наверное, на онлайн, да, наверное, да, на онлайн-торговле. На онлайн-торговле, правильно. Все, пока, хорошей вам торговли, если это выходной день, выходного дня. До встречи уже по ту сторону экрана. Пока.